Здравствуйте, подписчики и зрители моего канала. Сегодня я буду на своем велосипеде менять такую вот старую систему шатунов под квадрат на современную систему Shimano Dior под каретку Halotech 2. Достал я такой вот полный комплект на велобарахолке. Ссылку на велобарахолку я оставлю в описании. Кто с Украины, может себе посмотреть и достать там практически все такие брендовые товары для велосипедов. Это и вилки, и подседельные штыри, и рамы, то есть много чего. Вот такая вот звездочка большая. Она алюминиевая идет, звезды все разборные. Эти две звезды стальные. Тоже они все взаимозаменяемые. И хочу показать, вообще маленькая звезда, она вообще нулевая полностью. В ней даже, не то что износа, на ней даже не видно, что покрытие снялось от цепки велосипеда. По каретке. Каретка без люфтов, без ничего, я сюда одевал уже, вал шатунов покрутил, то есть вообще, как можно сказать, нулевая каретка. Shimano, все это производство Малайзия, были там еще классные Shimano Dior шатуны, Shimano Dior XT шатуны, но я их чуть-чуть по деньгам не потянул, но там они тоже были полностью нулевые, вместе с кареткой шли, и производство все Япония. Не получилось у меня достать эти шатуны. Денег хватило только на вот эти Shimano Dior. В общем, сейчас я буду показывать полностью пошаговую инструкцию, как это снять, какими съемниками снимать. Для начала ключом на 15 я сниму педаль. Это у нас правая нога, правая сторона, значит здесь правая резьба. Удобнее. Вот так вот. Затем шестигранником на 8 надо открутить вот этот вот болт. У меня здесь болт стоит, у некоторых людей бывает, некоторых систем бывает просто стоит заглушка, откручиваете или отковыриваете заглушку, и там стоит болт. У меня здесь болт. И вот просто я его отсюда откручу. Вот этот болт. Затем цепь скидываю полностью со звездочки, чтобы так крутилось. Потом покупаем, у кого нет, на базаре вот такой вот съемник. Этот съемник Bike Hand я брал. Он у меня уже долго отслужил. Единственное, что здесь вот это вот окончание чуть-чуть, конечно, сдавилось, когда закручиваешь в эту систему. Он работает, и меня это устраивает. Здесь еще есть такие ключи, у которых подвижная головка, она упирается прямо в ось каретки. У меня этой головки нет. Вот так вот. Просто вот я разбираю его на две части. Сначала закручиваю вот эту вот часть. Закручивайте аккуратно, потому что шатуны алюминиевые. И можно сорвать резьбу, если оно пойдет наперекос. Вот так вот получше зажать, чтобы не вырвало резьбу. Вот. Затем я беру вот так ключ накидной, одеваю сюда, мне так удобнее потом срывать.
Так, все, вот этот вот болт уперся в ось каретки. И начинаю крутить. О, что-то у меня так легко пошло. Вот и все. Вот и все. Вот я и снял свои звезды и шатуны. Смотрите, система какая старая. Япония, 175 миллиметров. Звезды на средней звезде одного зуба нет, второго, третьего зуба нет. На большой звезде этот зуб убитый уже, это вообще нет. В общем, эти звезды железные. Я бы на этих шатунах и ездил бы дальше, но просто я в Украине не могу найти такие звезды. Они полностью, все 3 штуки идут в комплекте. Поменять по одной звезде не получится. Снимается полностью эта система и ставится новая. Ну, такого нет, пришлось искать другие варианты. Все точно так же, точно такую же операцию производим и с левой стороны. «175 миллиметров, Shimano, Япония». Так, педальку забыл, сейчас сниму педальку. Затем надо будет взять вот такой вот съемник, ключ под вот этот вот картридж. Ну, перед началом надо чуть-чуть вот здесь вот так вот щеточкой по металлу грязь эту всю повычищать, потому что шлицы все в грязи и невозможно даже ключ одеть. Берем вот такой вот ключ-съемник, вставляем сюда по шлицам. И для того, чтобы он стоял, я беру вот такой вот болт и вкручиваю в ось каретки. Так, сильно не зажимаю, для того, чтобы был ход. Теперь смотрите, сначала откручиваем с левой стороны. Там, где у вас левая нога, с левой стороны откручиваем. Здесь обыкновенная резьба. Значит, если мы сюда закручиваем, откручиваем влево. Здесь обыкновенная правая резьба. Так, беру ключ и... Ух, ё-моё! Нифига себе! Моя киянка. Сейчас я попробую. Вот, есть. Ага. Нифига не откручивается. Срывает резьбу на этих. И шлицы срывает на каретке. Так, задача. Сейчас еще раз попробуем. Не, это уже косяк. Че она срывает? В общем, короче, ничего из этого хорошего не выходит. Сейчас попробую здесь чуть-чуть подогреть, для того, чтобы пошел. Потому что я ничего другого не могу придумать. Ух ты, ё-моё.
Так, ладно, будем пробовать. Потому что это... О! Вот это мне нравится. Вот так вот. Ого. Падла горячая. Остудил. Ой, ё-моё, нифига себе, смотрите. Ну хорошо, хоть здесь не прикипело. Пошла все-таки, разогрел и пошла. Убираю цепь и сейчас тоже чуть-чуть, буквально, вот тут грязючкой позабивалась, повычищать, для того, чтобы ключ этот встал туда. И, конечно, здесь тоже придется греть. Что-то оно чересчур здесь. Ого. Вот сюда, на этот болтик, подложил шайбочку, потому что вот эта вот алюминиевая штучка, головка, проскакивает. Так, смотрите, с правой стороны мы откручиваем по часовой стрелке. То есть, куда педали крутим, туда и откручиваем. Киянка в помощь. Для начала попробуем кияночкой. Так, вроде пошло. Да. Здесь греть не пришлось. То, что корпус здесь в воде, это естественно. Вода стекает, по дождю едешь. Наша резьба целая, это ничего страшного, но ни люфта нет, ничего, вообще вот крутится сухо там, суховато, ну, ничего страшного. Все, теперь можно всю эту ржавчину химией хорошо моющей специальной такой повымывать. Кожа облазит после этой химии. Если когда разведу, бывает, концентрацию чуть-чуть превышу, то потом аж смотрю, на пальцах аж поблазила шкура. Сейчас перчатки одеваю. Мне кто-то написал как-то: береги руки. Так оно и есть. Вроде и велосипедами занимаюсь в свободное от работы время. Бывает, целый день на гараже провозишься с чем-то велосипедом. Помыть, почистить, все вымыть, там, высушить. Потом смазать, смотришь вечером, руки разъедает. Все, теперь самое интересное. Смотрите, здесь на каретке есть левая чашка и правая чашка. Разбирается она вот так. И здесь есть установочные кольца. Для каретки, ширина которой 68 мм, в данном случае как у меня,
с правой стороны, со стороны звездочки, ставится 2 кольца, под левую чашку ставится 1 кольцо. Если ширина стакана 73 мм, то только с одной с правой стороны ставится 1 кольцо. Обязательно надо помазать тут внутри, чтобы не было больше таких косяков в дальнейшем у меня. Беру 2 колечка и закручивать я буду без перчаток, потому что в перчатках мне неудобно. Подлаживаю их сюда и начинаю закручивать. Запомните, у нас с правой стороны резьба идет влево. От руки зажал, и надо специальный ключ. Для этого я купил себе вот такой вот ключ Park Tool. Ссылку на ключ я оставлю в описании, и ссылку на вот такие вот запчасти на барахолке я оставлю тоже в описании. Вот такой вот ключик, новенький. И под чуть-чуть просто подтяну. Динамометрического ключа у меня еще нет. Буду затягивать от руки. Ну, как говорится, не до всирачки. Все, хватит. Сейчас я сделаю все с левой стороны точно так же. Здесь с левой стороны получается резьба обыкновенная правая. Подлаживаем 1 колечко, как я и говорил. Это если ширина стакана 68 миллиметров. Тоже поджимаю и новым ключиком да елки-палки, что ж я попасть не могу. Это хорошо, вот эти вот сами чашки сделаны из алюминия. Все. Затем берем наши шатуны. Здесь вот такой вот такая втулочка пластиковая на резьбе. И сейчас, секунду, надо тоже чуть-чуть вот здесь мазануть смазочкой. Вот так вот. Еле-еле. Вот так вот. Все. Ух ты, ё-моё, как плавненько крутится. Затем смотрите, на левом шатуне здесь есть пластиковая вставочка. Вот так вот откручиваем болтик этот, вставочка поднимается. Вот так она. И одеваем шатун. Для того, чтобы вот здесь есть отверстие, на вставочке есть язычок вот там внутри. Этот язычок должен попасть в это отверстие.
Смотрим. Все, он попал. Затем берем нашу вот эту вот шайбочку и начинаем ее закручивать. Поджали, но не до всирачки, а вот так вот. Затем берем болтик и начинаем закручивать. Опять же, надо все закручивать с динамометрическим ключом. Но ключа нет, буду от руки зажимать. Так, поджал и шестигранничком раз и два. Еще раз. Раз и два. Все, я думаю, хватит. Да, вообще шикардос. Пальцем кручу, мягенько крутится. Ладно, это такое дело. Лоханулся я, цепь не одел. Но ничего страшного, сейчас заодно проверю, хватит ли мне цепки или нет. Замеряю цепь я для себя вот таким образом. Нужную длину цепи я для себя делаю вот так. Здесь на кассете ставлю на самую большую звезду. И впереди ставлю тоже на самую большую звезду. И плюс 2 звена. Плюс 2 звена. Ну, у меня получается почти впритык. Плюс одно звено. А, нет. Вот так вот. Да, 1,5 звена. Нормально. Все равно я никогда не буду на большой звездочке здесь и на большой звездочке впереди. Все, провожу цепь через переднюю перекидочку. Через задние звезды, через заднюю перекидку. Вот так вот. Есть. Ой, как отлично. Осталось чуть-чуть подкорректировать передний переключатель. И все будет то, что надо. Педальки поставил, так удобнее. Еще раз.
потом покатаюсь, подрегулирую передний переключатель. В общем, такая система Shimano Dior с выносными, каретка с выносными подшипниками. Теперь я обладатель такой вот каретки. Кому понравилось, палец вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!